Всем привет! Вы на канале Twinkie Time. Мы продолжаем проходить Coffee Talk. Я думаю, что... Я надеюсь, что сохранилось правильно. Наверное, правильно, да? Да, я помню, мы говорили в прошлой серии с девушкой, которая ссорилась с парнем, и он такой высказался на этот счет. Что тут? Томадочи, типа тамагочи. Коротко обо мне. Просто невероятно, да. Коротко обо мне что-то на языке, который я не знаю, но если вы его знаете или у вас есть желание перевести, то как бы я буду не против даже, да. Что я люблю? Люблю прекрасный яркий свет луны и верю в жизнь без места для войны. Обожаю искусство и поэзию. Как я прожигаю свою жизнь? Работаю с 9 утра до вечера в торговой компании. По выходным хожу на поэтические вечера, посещаю музеи. Околдована запретной любовью. Понятненько, все ясненько, с тобой понятно. Ок. Можно было и помягче. Но вы же согласны со мной, верно? Ну, в целом, да. Не обязательно же было говорить именно так. И вообще, ты чего здесь? Пытаешься поссориться со всеми вокруг? Я жду друга. А, вот и друг. Да? О, вот он. Привет. Всем добрый вечер, привет. Гала. Как дела, Фрея? Нормально. Только вот твой друг, задира, каких поискать. Что на этот раз Хайд? Я констатировал факты. В грубой форме. Человеку, нуждающемуся в совете. Но не в таком виде. Дайте я сначала что-нибудь закажу, а потом вы мне расскажете, что произошло. Так, что ты будешь? Помнишь мое лекарство от приступов гнева? Я о нем говорил пару дней назад. То, что с имбирем и кофеином. Да. Поможешь мне выяснить, как его приготовить? Конечно, может мне смешать чай с имбирем? Да. Чай, имбирь и... Не уверен, какой последний ингредиент. Ладно, попробую разные. Ты поймешь, когда найдешь верную комбинацию. Понятно, сейчас я буду искать, все ясно. С имбирем и кофеином. Чай. Чай. Имбирь. Охрененно. Ты поймешь, говорит. Да иди ты знаешь куда? Я не могу, типа кофе. Не могу, сброс. Чай, имбирь. Молоко. А ну-ка. Я пойму. Я нифига не пойму. Ты шо, ты о чем? Здрасте, приехали. В смысле, я пойму. Чай, имбирь, молоко. Хрень, давай заново. Давай, чай, имбирь, мед. Пойму. Нифига я не пойму. Чай, имбирь, мед. Нет, уже говно какое-то. Не, подожди. Давай, чай, имбирь, лимон. Я не знаю, что он от меня хочет. Ну, типа, лол. Здрасте, приехали. Чай, имбирь, лимон. Я грибу. Скажи мне, я грибу. Хрен тебя знает, слушай, я как бы... ваш напиток мне выдала. Мне выдала ачивку, что, ну, что-то я не так сделала, короче. Я неправильно сделала тебе напиток, извини, пожалуйста, чел. Я абсолютно уверен, что это не то. Давайте приготовлю другой. Не стоит. Извини. Мне больше интересно послушать их рассказ. Так что здесь произошло? Да в смысле, да, ну, а как? А какой? Я не могла ему добавить туда, типа, что, еще один имбирь, 2 имбиря? Что именно ему нужно было? 2 имбиря или кого? Или 2 чая, я хрен его знает. Здрасте, приехали. Из нее рассказчица получше, чем из меня. Ладно, в общем, началось с того... Ну, короче, тут у нас рассказ, который мы пропустим, потому что мы его уже знаем, но это хорошо. И на этом все. Хейт. Хейт. И как всегда, да. Так теперь вы оба будете осуждать меня за честность. Знаешь, честность — это хорошо и все такое, только... Короче, попробуй не вести себя как мудак. Прислушайся к ней, Хайд. Она дело говорит. Тихо. Хоть ты перестань. Признаться, ты слегка удивил меня. Как правило, ты избегаешь подобных разговоров. Ты хорошо меня знаешь.
Мы не первый год дружим. Что за молчание? Да, конечно. Не знаю, как я ввязался в тот разговор. Видно, все из-за здешней атмосферы. Понимаю. У этого места какие-то особые чары. Такие себе чары, если судить по реакции некоторых. Может, ты и прав. Но для выражения своих мыслей существует выражение помягче. Ладно, мне пора. Так рано? Уже за полночь. Мне нужно поспать. Береги себя, Фрея. Крепких снов. Я все еще считаю, что то, что он сказал, правда. Ну, типа, не что правда, но более-менее согласна с его мнением. Но говорить он этого, конечно, в принципе, не должен был, потому что не его дело, как бы. Чего ты так на меня смотришь? Ничего. Ты позвал меня сюда, чтобы поговорить. О чем? Просто скучно было. Не нашлось способа проще и надежнее вытащить тебя сюда. На самом деле. Мне казалось, ты вдоволь наговорился, когда болтал с Фрей. Ну, это и вправду было что-то с чем-то. Ты обронил, что мы дружим уже не первый год. Ну да, что? Ты когда-нибудь задумывался о том, как бы мы жили, если бы не встретились друг с другом? Ты о чем? Я тоже не понимаю, честно говоря, чел, ты такой, типа, весь себя загадочный, да? Ну ок, ладно, хорошо, держи свою маску загадочности дальше. Вот это у него царапин, пластыри на руках, жесть. А, и на лице. Чё? Забудь. Уже поздно, мне пора. Ладно, Валерий, благодарю за вечер. Пока. Пока, Покедова, ты странный немножко, но ладно, это твое право. Не хочешь говорить, как бы тоже твое право. Что это сейчас было? Вы его знаете лучше, чем я, Гала. Может, еще напиток в завершении дня? Давай. Какой? Она сама? Ну, хорошо. Джахетубрук. Мы это читали. Джахетубрук. Индонезийский напиток с молотым кофе на дне и кусочками имбиря наверху. Ареал. Суббота, 26 сентября 2020 года. Так, взгляд. Кто в Сиэтле сторожит сторожей? Исследование показало, что коты лучшие существа на Земле. В принципе, согласна. Страны Атлантики просят жителей суши помогать и не загрязнять. Ну, ок. В принципе, ок. А, кстати. Добро пожаловать. Ты подожди, посиди, сейчас я хочу почитать вечернюю молву, потому что там интересные иногда статьи. Тоже от Фрей. Космическое свидание. Привет, я пришелец, вы ведь так нас называете, и я прибыла с одной из планет галактики Андромеда, чтобы обеспечить выживание своему виду и распространить генетический код своей расы по просторам бескрайней вселенной. Прочитав текст твоего профиля, я, как преданнейший фанат научной фантастики, без лишних раздумий смахнул вправо, даже несмотря на то, что у нее на аватарках были какие-то косплеерные силуэты и непонятные космические корабли. Вот она сидит передо мной, попивая чашку Папуа Вамена, и я смотрю, и ком сам подбирается к горлу. Темные короткие волосы, густые брови, пронзительный взгляд и эта пленительная улыбка, предназначенная словно только для меня одного. В общем, да, я прибыла сюда где-то 168 часов назад, и со мной было еще 11 товарищей. Мне больше всех повезло с местом, здесь подают такие восхитительные напитки. Заканчивает она свой рассказ о веренном ей задании. Я, конечно, люблю научную фантастику, но это уже немного перебор. Она ни словом не обмолвилась ни о своей работе, ни о друзьях или же о чем-либо личном. Нормальные темы для беседы, похоже, чужды. Возможно, она просто сумасшедшая. Не может же такая красотка быть идеальной снаружи и внутри. Проносится у меня в голове. И что ты планируешь с этим делать? Напишешь роман, нарисуешь комикс, выпустишь игру или, может, снимешь фильм? Спрашиваю я у нее. Ты про что сейчас? Ну вот про все то, что ты рассказала. Мне кажется, если рассказать то же самое, но в правильном виде, можно добиться неплохих успехов. Ну, я уже много раз постила это во всех своих социальных сетях и на сайтах для знакомств. Это все не то. Из твоей истории получится отличный сюжет, который можно разрекламировать, продать, и тогда у тебя будет куча денег. Еще и известный станешь. Известный. Тогда о моем народе и о моем задании узнает больше людей? Естественно. Тогда мне будет проще искать партнеров с семенем лучшего образца. О, господи. Типа того. Решено. С чего мне начать? И тут наш разговор внезапно прерывает рингтон. Прошу прощения, я на минутку говорю я ей, попутно доставая из кармана свой телефон. Здоров, чувак, что это за цыпочка? Да, рядом с тобой. Фу, отстой.
Фу. Черт побери, да она просто бомба. Отстой X2. Слышу я восторженный, подозрительный, громкий шепот своего лучшего друга. Стоп, ты что, сидишь в нашей кофейне? Угу. Прямо у стойки, видишь меня? А, вот ты где. Да, вижу. Вот же, блин, счастливчик, где ты повстречал эту красотку? Как же я тащусь от девчонок с длинными крашенными волосами? Чел, отвали, во-первых. Во-вторых, это ты про кого сейчас? Про красотку напротив тебя. Она прям мой типаж. Волосы в цветах радуги, большие глаза, эти скулы. Не понимаю, что за бред он несет. Я сбросил звонок, однако на всякий случай решил проверить, не сошел ли я с ума, и взглянул на нее. Передо мной сидела девушка, абсолютно не похожая на ту, что описывал мой друг. «Что-то не так?» – спрашивает она, заметив мое недоумение. «Ты и правда с другой планеты?» «Ну да, я ведь тебе об этом уже битый час говорю». «Что мне с пришельцем кувыркаться?» Кувыркаться. Ну, наконец-то, я уже думала, до этого не дойдет. Ну, что, к тебе или ко мне? И давай без защиты. Боже, что эти статьи максимально странные, честно. Ну, большинство из них, по крайней мере. Реально странные. Они, типа, я не знаю, странные и все. Привет. Добрый вечер. Добрый вечер? Стандартные зимние языковые трудности. Все никак к этому не приспособимся. Ничего, если я буду к вам на «вы»? Разумеется. Можете обращаться к нам, как пожелаете. Нас все устраивает. Не хотите что-нибудь заказать? Да, нам нужно сообщить вам заказ. Просим нас простить. Что посоветуете? Мы все равно не почувствуем разницу. В каком смысле? Неважно, забудьте. Какой ваш самый дорогой напиток? А здесь все по одной цене. Правда, интересно. Мы бывали в различного рода заведениях, но это отличается от остальных. Так, вы решили, что будете заказывать? Ладно, приготовьте нам что угодно. Что угодно. Что угодно. Что угодно. Что угодно. А давай что-нибудь сейчас замутим, что-нибудь такое интересное, что угодно. Шоколад. Не-не-не-не. Кофе. С имбирем и корицей. Да. Так хочу. Имбирный пряник, ура, подать. Вот тебе новое. Имбирный пряник. Я только что создала новый напиток. Ну, не создала, а сделала. Ну, вы поняли. Подслащен коричневым сахаром, иначе печеньковый монстр будет недоволен. Ваш напиток, надеюсь, вам придется по душе. Не волнуйтесь, нам все равно. Давайте попробуем. Что? О, нет, все в порядке. Ладно. Разрешите? Что? Зачем вы засунули палец в чашку? Очень странный вопрос. Мы так пьем, конечно же. Пьете? Да, пьем. Точно. Мы чуть не забыли. Земляне пьют тем же, чем говорят. Мы для этого используем наши придатки. Как правило, предоставляют полипропиленовый инструмент для питья. Что, простите? Он выглядит как кусок пластика в форме длинной полой трубки. Вы про соломинку? Да, мы не понимаем, почему она так важна для землян. Чаще всего напиток можно выпить без нее. Тем не менее, нам выдавали пластиковую трубку во время посещения подобных заведений в 87% случаях. Одноразовый пластик стал одним из главных загрязнителей окружающей среды у вас на планете. Кстати, как вы пьете через соломинку? Точно так же. Но наличие пластиковой трубки избавляет нас от необходимости помещать наши придатки в жидкости, которые вы зовете напитками. Достаточно удобно. Возможно, в процессе принятия конечных решений земляне отдают предпочтение удобству. Ясно. Полагаю, люди ничего не заподозрят, если вы будете пить с соломинкой в руках. Подтверждаю. У вас интересный вид. Откуда вы? Издалека. Посвятите вас во все детали не получится. Скажем лишь, что мы здесь по заданию. По заданию. Да. Что за задание? Отыскать то, что жители Земли называют женщиной. А дальше? Дать потомство. То есть вы прибыли откуда-то издалека, чтобы закрутить роман? Роман? Нам не нужен мужчина, а мы прибыли за женщиной. Нет, я не про имя. Закрутить роман. Роман. Ок. Роман. Просим нас извинить. Но с художественной литературой наше задание никак не связано. Не про этот роман. Еще раз просим нас извинить. Время от времени ваш язык доставляет нам серьезные трудности. Не беспокойтесь по этому поводу, мы иногда сами путаемся.
Землянам определенно стоит поработать над общением. Существует невероятное количество способов упростить взаимодействие. Из всех мест, где мы успели побывать здесь, процесс общения устроен сложнее всего. С этим соглашусь. Как успехи? Неудовлетворительно. Мы пользуемся неким крайне необычным приложением. Согласно нашей информации, это самый обширный источник взаимодействия с целью вступления в половую связь. Однако доля успешных попыток дачи потомства ниже доли происходящих взаимодействий. Первый раз слышу... Стоп. Вы про приложение для знакомств? Интерфейс приложения использовал изображение пламени в качестве своего значка. Именно про него. Однако мы столкнулись с некоторыми противоречиями. О чем вы? Согласно нашему пониманию функции приложения, во время его использования необходимо смахивать влево или вправо. Смахивание влево означает, что вы не готовы вступать в половую связь. Смахивание вправо означает, что вы к этому готовы. И когда два пользователя обмениваются смахиваниями вправо, они могут начать подготовку ко вступлению в половую связь. Полагаю, не заладилось. Большинство из них начинало общение с текста из очень больших букв. Еще там были слова, которые нельзя считать пристойными. Я даже не знаю, что сказать. Вы сказали большинство. Были такие, кто реагировал без агрессии? Некоторые из них выражали смех при помощи текста. Вам удавалось с кем-нибудь встретиться? Мы назначали встречи. Многие из собеседников не приходили. Но были те, кто приходил? Да, но нас сбила с толку их манера общения. Встречи прошли безрезультатно, даже несмотря на то, что мы решили проводить их в местах, рекомендуемых нашей базой данных. И эта кофейня как раз одно из таких мест? Да. Занятно. То есть у вас здесь сегодня встреча? Да. Но она уже должна была прийти. Возможно, у каждого землянина свое собственное понимание времени. В этом вы правы. Опа, и кто там? Кто такое, знаю? Так и думала. Только перед тем, как ее увидеть, я подумала, может, это та вчерашняя орчиха, типа, будет, которая сидела там в телефоне фигово тучу времени. Да? Добрый вечер. Добрый. Хотите что-нибудь заказать? Латте, пожалуйста. И как его делать? Напомните. Кофе, молоко, молоко, кофе, молоко, молоко. Пожалуйста. Отлично. Ваш заказ. Спасибо. Как вам? Вкусно. Хорошо, что вам нравится. Снова будете читать? Не изменяем традициям. Наслаждайтесь. Это не она? Это не она? Что, реально не она? Ну ладно. Окей, anyway, как я сказала, что это она зашла, это действительно она зашла, даже если это не та, с кем он встречается. Я могу вам чем-то помочь? Нет. Прошу прощения. Лады. Или она все-таки? Извините. Что? Вы кого-то ждете? Только не снова. Нет, никого я не жду. Вы уверены? Да. Я уверена, что никого не жду. Просто мы ждем кое-кого из приложения. Она, как и вы, тоже орк. Послушайте, во-первых, я не единственная женщина-орк на планете. Черт побери, да я даже не чистокровная орчиха. Но вы... Что это за... Что? О боже, что это за ник? У меня, короче, в нике в Инстаграме, на моем основном, аккаунте для друзей и подруг, у меня тоже в конце 69, чтобы вы понимали. Но меня это просто по приколу, мне нравится цифра, это смешно немножко. Ладно, все. Окей. Боже мой. Он вообще в своем уме? Простите его, думаю, он не из этих краев. Вы так и не ответили. Вы Юрик Найт 69. Нет, меня зовут Миртл, у меня нет аккаунтов под таким именем. О, кто тут? Миртл. День рождения 13 мая, разработчица игр. О, вообще красотка. Коротко обо мне. Программистка, работает над серией игр «Цельнометаллическая борьба». Хороша. Норм. Значит, вы не она. Естественно. Боже, что за мужчины пошли. Если вам так не терпится найти девушку, почему бы не спросить у друзей? Может, пойти в клуб или куда-нибудь еще? Но у нас нет друзей на Земле. Когда вы говорили, что он не из этих краев, вы что, имели в виду не с этой планеты? Ну, и из того, что мне удалось понять, он не землянин. Да уж. Просим прощения за то, что вмешиваемся. Но что вы имели в виду?
говоря о клубе. Согласно результатам нашего поиска, на Земле невероятное количество клубов. Некоторые из них нам очень интересны. Например, некий клуб, посвященный исследованию космоса. Его члены называют себя трекерами. Забудьте ранее сказанное. Насколько назначена ваша встреча? Около часа назад по местному времени. Да ну забил он тебе, мужик. Что это означает? Велика вероятность, что ваша собеседница не придет. Прости, что приходится слышать это от меня, а не от нее. Вероятно, она права. Вы пробовали связаться с этой девушкой? Да. Если верить приложению, она прочла наше сообщение. Она ответила на него? Нет. Если не ответила, значит все точно так. Она не придет. Мне кажется, Миртл права. Непредвиденно. Ход наших мыслей достаточно рационален, но земная непотребность оставила... Неопределенность заставила нас испытать некое новое ощущение. Такое уже происходило? Множество раз. Что ж, соболезную. Возможно, это значит, что нынешний план действий не работает. Земляне выстраивают планы, чтобы вступать в половую связь? Причем сложнейшие. Ваш народ не перестает нас удивлять. Раз дело обстоит так, наше дальнейшее присутствие здесь не обосновано. Если хотите, можете остаться. Не думаем. Нам необходимо немедленно возвращаться. Но в будущем мы посетим это место еще раз. У вас очень хорошее заведение. Зовите меня Вэллори. Спасибо, что уделили нам время. Вам также спасибо за ваш вклад, Миртл. Мы определенно изучим земные планы по вступлению в половую связь. Ага. Кстати, это называется правилами. Половые правила. Хотя можно использовать слово «план» как ключевое. Мы примем это во внимание. Нам необходимо вас покинуть. Да, чел. Ты в порядке, да? Окей. Шо, опять кто-то пришел? Ого, кто, черт возьми, это был? О, привет, Фрея. Чего здесь забыл космонавт? По всей видимости, зашел попить и дождаться своего друга. Какого? Собаку-лайку? Кого-то из приложения для знакомств. Как жаль, что меня здесь не было. Как выглядела его избранница? Она не пришла. Бедняга-космонавт. Почему он не снял свой костюм перед свиданием? В смысле, нет ничего нового в том, чтобы красоваться своей работой, но не обязательно же настолько в лоб. Вряд ли он на самом деле космонавт, по крайней мере, в привычном понимании. Ты о чем? Возможно, он пришелец. Пришелец. В смысле, какой-то иностранный фрик или прям пришелец-пришелец? Прям пришелец-пришелец. Из космоса. Наверное. Может, из другого измерения. Ого. Прямо с ума сойти. В смысле, сюда разные люди заходят, но это... Вау. Да, у нас в кофейне не бывает скучно. Поэтому я о ней и пишу. Да, как там дела? С Романом? Да, с Романом. С большой буквы «Р». Кстати, довольно неплохо. Супер. Можно мне взглянуть? Что-то она не очень хочет давать. Посмотреть. Не можно, да? Ты о чем? Можно почитать черновик? Нет, только не это. Почему? Он не очень. Будь чуток увереннее. Ты сама знаешь, что хорошо пишешь. Кроме того, если ты в нем не уверена, может, я смогу поделиться своими соображениями. Твоя правда. Вообще, я распечатала черновик. Ты изначально собиралась его показать. Я не знала наверняка. Вообще, это первая приличная версия. Да брось, я понимаю, к чему это. К тому же я неплохо разбираюсь в твоем стиле. Хорошо. Секунду, сейчас достану. Только честно, ладно? Обещаю. Ну, отдашь его? Не бойся, Фрея. Держи. Так, ну-ка. Что, я буду читать или что? Она почитала. И как тебе? Не торопи меня, ладно? Окей, она читает все еще. Что такое? Настолько плохо? Главный персонаж. Боже, все плохо, да? Мне кажется, не очень вписывается в мой характер. Это потому, что ты здесь ни при чем. Жаль. Ты каждый день видишь перед собой наглядный пример. Наглядный пример? Ты? Да ты самый загадочный человек из всех, кого я когда-либо видела. Погоди, кажется, кто-то идет. А черновик? Еще не дочитан. Давайте вампира. Ух ты, кто-то новенькая. Добро пожаловать. Вам здесь или с собой? Здесь.
Что будете заказывать? А может, вы хотите сначала присесть, а затем решить? Я закажу сейчас. Нет нужды торопиться, не спешите. Ничего, если я закажу не совсем простой напиток. Что угодно. Главное, чтобы у нас были нужные ингредиенты. В таком случае вы умеете готовить чай масала? Чай со специями? Да. Тогда мне чай масала, пожалуйста. Я как бы не то чтобы умею, честно говоря, но сейчас посмотрим. Где? Чай со специями. Чай со специями. Короче, чай. Имбирь и корица. Нет, подожди, по-моему, имбирь и корица это что-то другое. Или подожди, или да. А ну, давай посмотрим. Масала. Реально получилось, окей. Вот. Полагаю, это он. По всей видимости, так. Острый чайный напиток из Южной Азии. Что ж, попробуем. Он невкусный? Нет, очень вкусный. Просто он навеял мне пару воспоминаний. Надеюсь, хороших. Определенно хороших. Определенно. На чем мы остановились? На главном персонаже. Твой главный персонаж, как будто ты. А то, если читатель со мной знаком, он тут же заметит сходство. Тебя это устраивает? Почему нет? Тянет нарциссизмом. На этот счет не волнуйся. Только те, кто знаком со мной лично, могут что-то заметить. К тому же то, что главный персонаж думает так же, как я, облегчает процесс. Воля твоя. Извините. Вы что-то сказали? Да. Простите, что перебиваю. Вы писательница? Да, писательница. Как круто. Ну, только я пишу небольшие художественные произведения, газетные рассказы, либо правдивые статьи о жителях города, а еще она роман свой пишет. Я как раз в процессе чтения его чернового варианта. Эй. Ого. Сколько книг вы уже написали? Это будет первая, если я ее закончу. Я всегда хотела стать писательницей, но заклинать слова – тяжелое дело. Я писательница, но даже я таких сложных слов не знаю. Мне не раз говорили, что у меня незаурядный словарный запас. А ваша профессия? Как говорите, вас зовут? Прошу прощения, меня зовут Аквия. Аквия, давай почитаем. Аквия. День рождения 12 января. Днем исследовательница, ночью инди-разработчица. Хорош. Научная сотрудница в университете Сиэтла. Прошу прощения, меня зовут Аквия. Привет, Аквия Фрея. А это Валери, бариста. Здравствуйте. Приятно познакомиться. Так, вот, кем вы работаете? Научная работница в университете. В свободное время также занимаюсь разработкой игр. Это куда круче моей работы. Спасибо. Вы говорите, что с писательством у вас не очень, но ваша работа подразумевает обратное, разве не так? Действительно. Но я работаю в описательном стиле, а не в повествовательном. В какой области вы проводите свои исследования? Преимущественно в области компьютерной графики. Ого, да блин, а чё так классно, я тоже хочу. Там куча вычислений и всяких скучных штук. Блин, мне сейчас такая идея в голову пришла, я пока что ее озвучивать не буду. Возможно, потом вы узнаете. Думаю, это неинтересно, медиа. Мало кто будет читать о таком. Боже мой, я забыла, что вы журналистка. Простите, я не хотела вас обидеть. Бросьте, не надо так сильно волноваться по каждому поводу. Все нормально. Извините, что перебиваю. Как я поняла, вы занимаетесь исследованиями в области компьютерной графики, да? А она что же работает в гейм? Все верно. Это вы написали научную статью о новейшем методе рендеринга жидкости в трехмерной среде. Кажется, среди ее соавторов было ваше имя. Да, это была я. Вы ее прочли? Прочла. Она играет большую роль в проекте, над которым мы сейчас трудимся. Можно узнать, над чем вы трудитесь? Над серией игр «Цельнометаллическая борьба». Вы что, шутите? Вы работаете над ЦМБ? Ой, извините, меня немного занесло. Ничего. Приятно, когда встречаешь кого-нибудь, кому нравится то, чем ты трудишься. Я обожаю эту игру. Кстати, меня зовут Аквия, но вы и так знаете. Меня зовут Миртл. А за что именно вы отвечаете? Этническая художница. О, неудивительно. Не хочу мешать вам вести беседу, но, может, у вас есть визитка или что-нибудь вроде того? Мы с друзьями хотим кое-что обсудить. Мы отправим электронное письмо на адрес вашей кафедры, мы отправили, но никто нам не ответил. Да, такое часто бывает.
Письма могут уйти в спам. А иногда нужно просто какое-то время подождать ответ. За что, простите? Ну да, обычное дело. Я не взяла с собой визитку, но... если хотите, я могу дать вам свою электронную почту. Хорошо. Держите. Вижу. Вы тут про Full Metal Conflict говорили? Это ведь та игра, по которой скоро выйдет киноадаптация? Она самая. Если честно, я была против задумки снять фильм по игре, но... Голливуд есть Голливуд. Ой, не хватает денег на яркую картинку. Вот только я сомневаюсь, что они отдадут должное нашей игре. Почему? Потому что есть игры с особым стилем повествования. Некоторые истории можно рассказать только в таком виде. ЦМБ не исключение. Интересно. Вы играете во что-нибудь? Ну, немного. Обычно во что-нибудь странное, малоизвестное, экспериментальное. Вроде игр, в которые можно поиграть на какой-нибудь выставке. Правда? Странно. Не первый раз слышу подобное в свой адрес. Дело не в этом. Как правило, любителям таких игр становятся люди, которым просто наскучивает нынешнее состояние индустрии. Это правда. Однако мне кажется, что экспериментальные игры нацелены совсем на другой рынок, по сравнению с играми для широких масс. Следовательно, людей, играющих в такие игры, нельзя назвать геймерами в привычном смысле слова. И мне так важно техническое наполнение игры, как заложенный в нее глубокий смысл. То чувство, когда важно и то, и другое. Хотя иногда можно чем-то поступиться, если игра действительно зацепила. Которое не получится понять без определенной подготовки. Простите, я слишком долго болтала. По крайней мере, высказала свое мнение. Справедливо. Очень интересное мнение. Меня на подобные игры подсадили люди из моего окружения. У вас прям модный, даже хипстерский видок. Вжилась в образ. Значит, мой взгляд на киноадаптацию вам понятен. Вроде того. Ладно, мне нужно идти. Завтра утром первым делом свяжусь с вами по поводу нашего вопроса. Стоп, который час? Боже, мне тоже пора. Можем вместе дойти до остановки. Надеюсь, я не сильно вам помешаю. Давай на «ты». Конечно, ты мне нисколько не помешаешь. Пойдем? Большое спасибо. И вам, Фрея. Успехов в писательском деле. Береги себя. Да, все, увидимся, пока. Вот эти вот прощания долгие. Я думаю, нам нужно заканчивать тоже. Да, давайте на этом и закончим. В принципе, я думаю, что сейчас начнется новый день. Но, тем не менее, закончим на этом. Да. Получается, спасибо вам, чата, за просмотры. Не забудьте подписаться на канал, на Инстаграм, на Твич, так ставьте лайки, оставляйте комментарии и кликайте на колокольчик. Всем отличного настроения и до встречи в следующих видео.